Криолечение также эффективно при лечении храпа. Храп – это беда, особенно больше мужчин и больше возраста, такого, я бы сказал, летнего возраста. А опасен он тем, что во время храпа может происходить апноэ, то есть остановка дыхания во сне. 4 компонента вообще влияют на храп. Первое – это тонус мягкого неба. Когда понижается тонус мягкого неба, возникает храп. Увеличенный язычок, маленький язычок, который мы видим, посмотрев в зеркало, посередине в глотке, вот этот язычок, если он увеличен, он также способствует храпу. Дальше. Затрудненное носовое дыхание. И последнее – это лишний вес. Вот на все эти компоненты обычно нужно и воздействовать. Если мы можем поговорить о лишнем весе просто с человеком и заставить его потрудиться над собой, то на остальных этапах нужно уже вмешиваться. Если нарушено носовое дыхание, значит его нужно восстанавливать. Или оперативным путем, или тоже нашими методами криодеструкции, допустим, при хронических ринитах. Если увеличен язычок, мы эффективно проводим его также криодеструкцию. Аппликатор накладывается на язычок, определенное время он вымораживается, происходит деструкция. Я бы не сказал, что эта процедура сильно приятная, потому что после этого некоторое время этот отмороженный язычок будет болеть, но через 10-12 дней некроз отходит, и язычок уменьшается, и таким образом человека храп или ослабевает, или уменьшается. А также нужно смотреть на тонус мягкого неба. Тонус мягкого неба можно увеличить тем, что восстановить его, поставив специальные стенты. Стенты в мягкое небо, и тогда тонус его укрепляется, и тоже храп исчезает. Но все это очень сложно, все делается в комплексе. Нельзя сказать, что один только из методов самый эффективный и самый лучший. Все зависит от причины храпа.